в нашем городе проходят масштабные учения с развертыванием всех структур и всех направлений по э, ликвидации чрезвычайных ситуаций. Э, в преддверии зимнего сезона мы э, еще раз проводим обучение всего личного состава по в работе по всем направлениям, начиная от оповещения и заканчивая ликвидацией чрезвычайной ситуации. Город техногенно нагруженный, город, который уже испытывал и землетрясения, и провалы, и аварии на наших крупнейших предприятиях, и мы все должны быть готовы как техногенным, так и нашим природным различным катаклизмом или, как мы говорим, чрезвычайным ситуациям. Сегодня у нас в городе на этих учениях присутствует и начальник МЧС Украины в Днепропетровской области и первый заместитель службы Украины с восьми проверяющими. И мы показываем нашу готовность к новому зимнему сезону и вообще готовность к ликвидации любой чрезвычайной ситуации в нашем городе. Я думаю, что это еще один шаг к тому, чтобы и научиться, и показать жителям нашего города, что мы всегда готовимся. И думаем о жителях нашего города в любых сложных ситуациях.